Всем привет! Привет всем! С, с нами парниша, который у нас обучился. Мы не будем выдавать имя, фамилию, отчество и в каком городе мы практикуемся. Но я хочу вам сказать следующее. За вчерашний день, когда ты обучился? Может, ну, неделю назад, пока курсы изучил? Неделю ну, назад. Ну, да. Плюс-минус. Ну, два дня поработал так. Два Боевые, дня поработал. Да. Боевых два дня. За вчерашний день. Вот так вот. Правду. Сколько за вчерашний день ты заработал? Сколько заказов было? Три заказа? Четыре. Три заказа? Да, где-то тысячу. 950 злотых? Ну, да. 9... Ну, грубо говоря, 1000 злотых. Грубо, ну, 900... точнее, 950 злотых. Потратил 3 часа где-то. Три часа с потратил. Половиной. Тяжелые были заказы? Да нет, только этот диван, который у вас. Ну, вот, никуда не денешься. Насекали туда, да. Что я хочу сказать? Что в день реально зарабатывать с этого вида деятельности... В среднем тысячу ну, злой. Да. При том, что парниша работает до двух часов на своей работе. И только в два часа он освобождается и может еще брать заказы. И он вчера после своей работы с силами, при том, что у, есть у него семья, дети, поехал еще, правда, вчера ты так долго поработал. Ну, где закончил? Пока пробки, пока там покушать где-то остановился. Ну вот так. Но в целом, с химчистки можно зарабатывать около... Тысячи злотых в день. Но нужно, что самое главное? Прикладывать усилия это... и искать клиента. Вот. И мы этому всему обучаем. Сама химчистка несложная. Mm, да нет, вроде же. Клиент сегодня какой-то звонил, жаловался, что ты плохо что-то сделал. Нет. Значит, сделал все, все хорошо. Все довольны. Все довольны. А заказы у тебя вчера были, я так понимаю, не сильно простые? Ну, такие ну, относительно... да, там, там где-то рыгачка, где-то дети нарисовали, где-то краска, где-то вообще. Ну да. Вот и тем не менее сделал все с первого раза, слава богу. Поэтому приходите, обучим, будете зарабатывать тоже хорошо. В нашем деле только главное ⁇ это не лениться. Поднять свою пятую точку и идти работать. Да. Ну, так все. что всего доброго.